А в этой части, ребята, я вам покажу, как на своем камине я делал бревно. Нам для этого надо подготовить место. Сам у нас камин декоративный, ребята, сбит из досок. Здесь мы поставили, на доски набили брус, обклеили его пенопластом. Потом взяли сетку металлическую, обмазали ее раствором и дали высохнуть. И место у нас уже под бревнышко готовое. Потом замешиваем раствор, 1 цемента, марка 500, 2 песка и добавляем моющее. Также фибру. Вот, все это замешиваем, получается у нас густой раствор. И начинаем, ребята, все обмазывать. Снизу, конечно, чуть-чуть тяжеловато, потому что снизу очень часто отваливается. Особенно у меня мытый песок, и он плохо держится. Но ничего, я каждым разом все подкидывал и подкидывал. Потом берем, щеточкой, потом накидали раствор, все это, и щеточкой все это, как типа, проходим, замываем влажной щеткой, и она создает уже, какую-то фактуру своего дерева. Потом берем мастихинчик и рисуем, трещинки и делаем сучочки. Нарисовали наши сучки, я их сделал 3 штучки и прорисовал такие трещинки. Потом под нашим бревном мы еще делаем такие пенечки, кому-то они подпирают, что бревно держится на них. Взял маленькое ведерочко, накидал раствора, поотмечал, поотрезал и накинул где-то 2 сантиметра, ребята, и оставил их высыхать до следующего дня, потому что надо больше накинуть объем. Можно, конечно, было прибить пенопласт и потом сверху обтянуть сеточкой, но я решил, короче, за 2 раза накидать. Пока я занимался бревном, они подсыхали. И начинаем прорисовывать какие-то трещинки, жилочки. И когда раствор уже схватился, берем, ребята, металлическую щеточку и проходим, прошкрябываем. И она тоже очень создает имитацию сухого бревна. И потом где-то берем ножичком дырочки такие делаем, кому-то жучочек у нас их покушал. И вот уже на следующий день я взял и подкинул растворчика, ребята, еще пару сантиметров, и начал вырисовывать уже пенечки. Так, по контуру мы выводим мастихинчиком, и потом делаем трещинки такие, прорисовываем. Внизу, конечно, чуть-чуть начало отваливаться, но опять подкинули, все подровняли. И вот такие вот получились интересные пенечки. И вообще получился интересный камин. Так что, ребята, следите, еще будет продолжение.